Всем привет, мои ребята, меня зовут Артур, и сегодня мы будем раскрашивать наш кораблик, который мы делали. Красивенький же получился, да? Обзорчик. Вот такой вот получился. Вот. Ну, мы не проверяли, как он по воде плавает или нет. В общем, мы его будем теперь раскрашивать. Так, у нас есть вот такие карандашики. Эй, они просто в коробке какой-то. Вот такие карандашики. Подождите, я их вытащу. Вот, мы взяли наши карандашики. Вот они все. Сейчас я выберу карандаши вот такой. Какой-нибудь вот из этого. Давайте возьмем вот такой или желтенький. Ну, давайте желтенький. Давайте. Сейчас я уберу их. Убрал. И у нас остался один карандаш. В общем, раскрашиваем его. Наш красивенький. Вот такой вот пока у нас получается. Ну вот тут долго раскрашивать. Блин, он то еще вылезает, так, то засовывается так еще. Кстати, вы видели мою часть? Она В общем, эта часть, как я делаю кораблик. Она вот, называется... Я делаю кораблик для вас. Ну или там что-то... с вами. Не помню уже, как он назывался, я его вчера делал. В общем, я помню, что я его вчера делал, но не помню, как это его название. Ну, помню, как кораблик хоть собирается, и на том спасибо. А то я так быстро забываю. Ну да, один раз я забыл. Мама сказала там, купи сахар, что-то. И вот, блин, я забыл, и ей не напомнил. И она сказала, а мы сахар не купили. Но обратно в магазин мы не хотим возвращаться, так что остались дома. И потом уже с папой мы поехали куда-то в Дубраву. И там уже И там мы купили этот сахар. 3 вот таких вот маленьких вот таких мешочков. Вот такие вот. Они были как в пакете. Но они не были в пакете, правда, что в кульке как будто. Вы же видели такие кульки, которые вот так. Не которые завязаны, а которые завода. Закрытые уже. Да, мы такие купили. 3 вот таких мешочка маленьких. Ну и поехали домой. Папа уехал к себе, а мы с мамой взяли из нашей весы. Ну и, конечно же, начали взвешивать, сколько это мешков там. Из-за того, что он там сколько-то весил, один мешок, ну, мы пока нажали на наши весы там, и они показали, сколько этот сахар весит. В общем, я там увидел где-то 5 или 4. Вообще ничего не увидел, в общем. Ну, как сказать, ничего вообще не увидел. Так. Почти мы докрасили наш корабль, показываю. Вот такой. Желтенький. Ну, мы его почти докрасили.
Потом я еще сделал вон там где-то еще один корабль на кухне. Из-за того, что я так люблю эти корабли делать. В общем, откуда я этот корабль запомнил? В общем, я этот корабль из оригами знаю. Потому что это оригами. Нам еще вторую сторону. Ой. Так. Угу. Вот так вот. Почти докрасили одну часть только. А со мной кто-то поспорить хотел, что он лучше сделает. Она сказала, в общем, я возьму маленькую бумагу, из маленькой сделаю. И мы поспорили. Да, поспорили. Она начала делать вот такую вот. В общем, она большая. Это моя... как она? Родственница. А сказала, я быстрее сделаю. Я сказал, хорошо. И дальше. И дальше я я подумал, что кто-то пришел. И дальше я подумал, что В общем, давайте другую. Я подумал, что это там, что? Да, в общем, не понял, что я хочу сказать. Я же вас не могу услышать. Вспомню. И, в общем, мы поспорили так. Я сделал красивый корабль, а она на 9-м пункте остановилась. Ну, при последнем. Еще ей 1 пункт остался, и она бы уже это сделала. А я ей уже это сделала, а она сказала, я лучше могу. Ну, я сказала, если можешь, это вначале было. Если можешь, давай, докажи мне. Я ей дал вот этот корабль, и пусть сама делает. На 2-м пункте я его дал ей. И она говорит, а я не умею делать. Но она мне ничего не сказала, это я добавил. Кстати, на улице сейчас такая зимненькая погодка. Сейчас я вам ее... Если я сейчас посмотрю там... Да, там еще снег по чуть-чуть есть или есть вообще весь? Нет, там еще весь есть. Ну, в общем, солнце вообще не греет. Я хотел этот кораблик в воду запустить. Но мы поспорили. Кто быстрее сделает его? Угу. Кто быстрее сделает? Вообще без проблем. Я дал корабль, и все, она молчит. Молчит просто, молчит. Ну это нормально, блин. Просто молчать, и все. И ничего не делает еще. И потом я забираю этот корабль и доделываю свои пункты, которые мне нужно уже проделать. Все. И она делает свою эту, крошку. В общем, карлик свой доделывает, и на последнем пункте остановилась, и все, вот, доделали. Начинаем вот эту вторую. И она потом говорит, все, я уже устала, я не хочу это все делать, потому что это очень сложно. Потому что это все очень сложно. Если это очень сложно, это я добавил. Ну, так она ничего не сказала. В общем, сказала она, да ну тебя, я больше ничего с тобой делать не хочу. Ну и не делай, никакая разница. Ну, в общем, она там пошла готовить что-то, всякие вкусняшки, муфняшки. И я пошел. Вторая история. Это страшилка. Кстати, не спрашивайте, что у меня тут. Когда я был на улице, у меня рука замерзла вот это. И вот, блин, крови.
Ну ничего страшного, я ее обработал. Нормально все, в общем. И дальше. Страшная история. Моя. Она вообще не страшная. В общем, я выхожу, хочу с друзьями поиграть. Да. Выхожу, играю с друзьями, и Лиза говорит: а давай поиграем в слабо или не слабо? Я говорю: давай. Она говорит: пойди в наш огород и постой там 30 секунд. Я говорю: хорошо, а была полночь, просто полночь. Вот смотрите, это день, а это ночь. Вот прям большая ночь, темень. И это вот темень была. Темень была, да. В общем, я стою, считаю тоже секунды. 30 секунд прошло, никто не идет. Думаю, еще пару минуточек подожду. Проходит еще 10 секунд. 20, то есть. Я говорю: что они меня не ищут? Выхожу и смотрю, их там нету. Странно. Захожу в подъезд, где они там живут. Вижу, там дверь их не открыта. Просто открыта. И все. Я, естественно, не такой уж вор, чтобы заглядывать в их дом. Ну, я просто в шоке. Я смотрю и вижу это. Дома тоже никого нету. А дверь распахнута. В общем, я сказал, лучше я эту дверь закрою. Закрыл дверь, чтобы она на весь подъезд не стояла там. Закрыл дверь. В общем, именно ко мне подходит Лиза и говорит: все, 30 секунд прошло. Она неизвестно откуда появляется. А где стоял, там и стоит. А когда я вышел с огорода, ее там не было. Я закрыл дверь, и потом она там стоит, и я ей говорю, в общем: Лиза, подожди пару минут. Дверь была же открыта, да? Да. Я к ней подхожу, дверь закрыта. Дверь закрыта просто. Я говорю Лизе: открой дверь. Она открывает. Смотрю, все чисто. А там было все разбросано. И я думаю, что такое было. Я что, в неизвестный мир попал? Конечно, нет. В общем, я попал в какой-то неизвестный мир, а там все двери открытые были. Не то, что одна вот так распахнута на всю. Там все двери вот так до самого верхнего этажа. Я их, в общем, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. До самого верхнего этажа закрывал. Нормально. В общем, это нормально. Очень нормально, блин. Свою силу потратил. Ну, потом, когда я увидел Лизу, то есть я ее не увидел, я ее в огороде увидел. И я в общем, я увидел в огороде. И она меня, наверное, все это время снимала. Чтобы для безопасности. Слабо, не слабо. Она меня снимала. И, в общем, я там был в обмороке. И я летал где-то в другом мире. Потом, когда я очнулся, она мне это показывает. И я просто в шоке. Вот так стою на нее, глазами хлопаю и говорю: Лиза, это по-настоящему было? Это никакой не фотошоп.
Она говорит, нет, не фотошоп, это ты правда лежишь. В общем, я заново в обмороке. Да? Что там творите? Что вы снег кидаете? В общем, я в обмороке. Потому что я опять попал в этот мир. Дебильный. Как будто в начале. Не, как будто в начале опять двери эти тупые закрываю, которые меня уже бесили. Закрыл. И я заново очнулся. На том же самом месте. Я говорю. Я экстрасенс. Гадать умею. Гадать. В общем, я пришел в себя. Лизы нету. Ну, остался ее телефон на полу. И вижу Лизу в обмороке. Говорю, это заразно? Конечно, заразно. Кто бы не знал, что это заразно. Не, ну правда, просто зараза какая-нибудь у меня вселилась и выдается, блин. Потом я попил некоторые лекарства там от чего-то. Попил и вроде бы больше не падал в этот обморок, который мне вообще не нравился. В общем, не упал. И в общем, эта история окончилась вот так вот. Как раз я доделал кораблик. Ну, и смотрите мой обзор. Вот такой был обзорчик. А теперь можете посмотреть его вот такие две стороны. Такие крашки, вот такой низ. И в общем, всем пока. Скоро будет ласковое видео. Вот прям которое поразит твое личико. Ну, на этом мы прощаемся. Всем пока-пока.